И вот. Это не битов? Вот. А работает передний пучок. Ну, что понятно, да, видно. И за счет него, да, за счет того, что, что я как бы не совсем лучше в качестве, да? Не так что. Понятно, да? Хорошо. Вес-то не очень большой. Ну как бы, ну, я делал там килограмму 9-10. Мать например, делал там килограмм, наверное, 12-13, ну 30 фунтов. Понятно, я больше веса не делал. Это вполне достаточно. А вот именно делать вот так можно когда? Ну, ладно, чтобы ты пучок. Ну вот, я делаю вот. Понятно, да? То есть, Вот так вот, конечно, делать не надо. Понятно. Да. ну, ты сразу вот встал, руки вот так вот, кит жестко должен, кит ты не вгибаешь. Понятно, да, да. Меня же ничего не трогает. Да почему Вот, значит, я говорю, давай покажем, на задний пучок знакомый вот делать.